Было это или не было, но говорят, что в прежние времена жили муж с женой. Оба они были очень глупыми. У них было 2 дочери и 2 сына. Дочерей они выдали замуж, старшего сына женили, и дома остался лишь младший, которого звали Габат. Он был самым разумным и самым знающим в семье. Однажды мать сказала: «Сын мой, слава Богу, мы всех пристроили. Твоих сестер отдали замуж с приличным приданым за хороших людей. Позаботились о твоем брате, нашли ему хорошую, красивую жену. Теперь у меня нет иного желания, как женить и тебя». «Я не собираюсь жениться, я хочу жить один», — ответил Габат. «Не говори так», — возразила мать. «Проклятие тяготеет над людьми, у которых нет жены. Если хочешь, чтобы молоко, которым я тебя вскормила, оставалось чистым, ты должен жениться». Хотел Габат или нет, но мать заставила его взять жену. Она привела ту девушку, которая имела на примете, вложила ее руку в руку сына. По обычаю, жених и невеста до свадьбы не могли видеть друг друга. В персидских сказках часто повторяется эпизод, когда мать жениха соединяет руки юноши и девушки, что символизирует заключение брака, и отпраздновала свадьбу. И зажила эта женщина в доме с мужем, братом мужа, со свекровью и свекром. Она была не очень расторопна, но нрава спокойного и несварливого. Однажды она занималась хозяйством и подметала двор, когда свекровь попросила ее принести кальян. Невестка понесла кальян и уронила его. Кальян разбился. В это время во дворе заблеяла коза. Женщина подумала, что коза видела ее неловкость. Она подошла к ней и стала ее упрашивать: «Эй, коза, не выдавай меня, не говори ничего свекрови. Если ты меня не выдашь, я вдену тебе в уши мои серьги и надену на ноги мои браслеты». Коза опять заблеяла. Женщина тут же проколола козе уши и вдела в них серьги, а на ноги козе надела свои браслеты. В это время из дома вышла свекровь. Видит она, в ушах у козы серьги, а на ногах браслеты. «Кто вдел козе в уши серьги и надел ей на ноги браслеты?» – спросила старуха. Невестка подбежала и стала просить: «Дорогая свекровушка, заклинаю вас вашим сыном, пусть все останется между нами. Я уронила кальян, и он разбился. Коза услышала и заблеяла. Я попросила ее сохранить мою тайну, и за это дала ей свои серьги и браслеты. Прошу вас, скажите ей, чтобы она меня не опозорила, не открыла моей тайны и не проболталась бы свекру». Свекровь подошла к козе, та заблеяла. «Эй, коза!» — сказала старуха, «не говори никому, что моя невестка разбила кальян, и я подарю тебе за это цветное платье и мою шелковую чадру». Старуха пошла, принесла свое цветное платье и шелковую чадру и надела на козу. В это время пришел свекор и спросил: «Чем это вы забавляетесь? Зачем вы так разодели козу?» Коза заблеяла. Старуха подошла к старику и сказала: «Пусть это тебя не тревожит. Наша невестка уронила и разбила кальян. Коза услышала. Невестка отдала ей серьги и браслеты, чтобы она молчала. Но коза все рассказала, и я тоже подарила ей платье и чадру. Я не хочу, чтобы об этом кто-нибудь узнал». Свекор подошел к козе и сказал: «Молодец, коза, если ты никому не скажешь, я тоже подарю тебе мои новые юфтевые туфли». Он пошел, принес юфтевые туфли и надел их на ноги козе. В это время пришел брат мужа и очень удивился,
что это за забава с козой? Зачем вы это сделали? Спросил он. Ему все рассказали. Он снял с головы шапку и надел на козу. Теперь на козу стоило посмотреть. На ней были надеты платье и чедра, в ушах у нее висели серьги, на ногах красовались туфли, на голове шапка. Вся семья в тревоге окружила ее. «Эй, коза, упаси тебя Бог проговориться Габаду, мужу этой женщины, что она разбила кальян, как бы он ни развелся с нею». Не успели они договорить, как пришел Габад. Увидев козу, он стал спрашивать, что случилось. «Ничего не случилось», — ответила ему мать. «Зачем же вы так нарядили козу? Ты только никому не рассказывай, пусть все останется между нами. Твоя жена подметала двор, я попросила ее принести кальян. Она уронила его, и он разбился. Коза все видела. Жена твоя попросила, чтобы коза никому не рассказывала, и надела на нее серьги и браслеты. В это время подошла и я, и спросила, что случилось. Твоя жена все мне рассказала. Я отдала козе платье и чедру, чтобы она не разгласила тайны. Пришли твой отец и брат. Они в награду за молчание дали козе туфли и шапку. Все это мы сделали, чтобы коза тебе ничего не говорила. Знай же, это не твоя жена разбила кальян. Коза ошиблась». Когда Габад все это услышал, он очень огорчился, поднялся и сказал: «Не могу я больше жить с вами, дураками. Оставлю вас и уйду». Он пошел к родителям жены, рассказал им все и спросил: «Теперь скажите мне, что я должен делать?» Те ответили, что делать ничего не надо, мол, терпеливо нести свое бремя. «Нет», — сказал Габад, — «не могу я больше жить с дураками. Я пойду в другой город, и если увижу там еще больших дураков, чем вы, вернусь обратно. Если же таких не найду, никогда сюда не вернусь». Сказав так, он надел свои плетеные туфли и вышел из городских ворот. Шел он, шел и дошел до одного города по другую сторону горы. Он походил по улицам, базарам и присел отдохнуть на глиняной скамье возле какого-то дома. Из дома вышел человек и увидел, что на скамье сидит незнакомец. Он понял, что этот человек здесь чужой и, наверное, голоден. Хозяин приветствовал его, вернулся в дом, принес горшок с похлебкой и дал Габаду поесть. Габаду показалось, что горшок очень большой снаружи, мало вмещает в себя. С тех пор, как впервые ели из него, и все остатки пищи прилипали к стенкам. В 2-3 глотка Габад съел всю похлебку и заглянул вовнутрь. Оказалось, что горшок ни разу не мыли с тех пор, как впервые ели из него, и все остатки пищи прилипали к стенкам. Постепенно все это засохло, заплесневело, и в горшке осталось очень мало места. Съев похлебку, Габад пошел к ручью, выскреб горшок, вымыл его с песком, вычистил и принес к дому. Хозяин взял свой горшок и остолбенел от удивления. Он никогда в жизни не видел человека, умеющего мыть горшки. Обрадованный, он бежал в дом и закричал: «Пришел человек, умеющий мыть горшки! Пришел человек, умеющий все делать!» Все обители выбежали из дома и окружили Габада. Каждый принес свою посуду и просил вымыть ее за хорошую плату. Когда Габад перемыл всю эту посуду, к нему стали прибегать из других домов, приносить ему горшки и тарелки с просьбой вымыть их. Габад пробыл в этом городе несколько дней. Он мыл посуду и смеялся над жителями города, а когда он собрал много денег, ушел от них, сказав: «Они еще большие дураки, чем мои родственники». В самую холодную зимнюю пору Габад пришел в другой город. Люди там жестоко страдали от холода. Одни нацепили на себя ватные одеяла, проделали для головы дырки и обвязали одеяло вокруг пояса веревками.
Другие поставили на огонь котлы с водой и грелись над паром. Третьи нагревали на огне лепешки из глины и прикладывали их к телу. Словом, каждый старался согреться, как умел. Габат нажег из дров углей, сшил из полотна и ваты большое одеяло, вылепил из обожженной глины очажок и устроил корси. Корси – это низенький столик или табурет, ставится над жаровней с горячими угольями и покрывается теплым одеялом, служит для обогревания. Старые и малые, взрослые и дети все собрались вокруг корси, спрятали ноги под одеяло и с наслаждением отогревались. Постепенно об этом узнали все жители города. Габату стали щедро платить, только бы он устраивал в домах корси. Собрав много денег, Габат превратил их в золото и пошел в третий город, так как понял, что жители второго города еще больше дураки, чем его родственники. В третий город он пришел уже перед самым вечером. Побродив немного по улицам и базарам, он хотел пойти в караван-сарай и поискать пристанище. Вдруг возле одного дома он увидел толпу мужчин и женщин. Все они громко говорили, шумели. Оказывается, это привели невесту к жениху. Но высокая невеста не может войти в низкую дверь своего нового дома. «Сломайте дверь, чтобы невеста могла войти в дом», – требовали родственники девушки. «Зачем мы будем ломать дверь? Подрежьте шею невесты, чтобы она стала пониже», – возражали родные жениха. Габат вмешался в их спор и сказал: «Дайте мне 100 ашрафи». Ашрафи – это старинная золотая монета – и я веду невесту в дом так, что не надо будет ни дверь ломать, ни шею невесты подрезать. Он подошел сзади к невесте и стукнул ее по затылку. Невеста нагнулась и вошла в дом. Все обрадовались, а Габат взял свои 100 ашрафи и ушел из этого города в следующий. Он вошел туда через городские ворота и пошел бродить по улицам. Прошел улицу, другую, и вдруг видит, что двери одного дома раскрыты. Кругом толпится народ, а изнутри слышен шум и плач женщин. Габат подошел ближе и спросил, что случилось. «Дочь губернатора пошла взять из кувшина сыр», — отвечали ему, но у нее застряла там рука. Обратились за помощью к городскому мудрецу, и он сказал, что нужно или разбить кувшин, или отрезать ей руку. Но так как кувшин один, а руку девушки две, решили отрезать ей руку. Теперь народ пошел за ножом, а девушка и ее мать плачут. «Я все устрою так, что не надо будет ни разбивать кувшин, ни отрезать девушке руку», — сказал Габат. «Поторопитесь», — отвечали ему, — «покажи свое искусство». Габат пошел к девушке и увидел, что она захватила такой большой кусок вонючего сыра, что вытащить с ним руку нельзя. А девушка не могла сообразить, что стоит ей выпустить сыр, и рука легко вылезет из кувшина. Габат ударил девушку по руке. Она разжала пальцы, сыр упал на дно кувшина, и девушка без труда освободила руку. Все жители города обрадовались, а губернатор дал Габату 50 ашрафи. Сказка наша длинная. Из этого города Габат пошел следующий. Не успел он еще войти в ворота, как увидел большую толпу людей, стоявших у колодца, возле которого лежала целая куча земли. Габат подошел ближе и спросил, что случилось. «Разве ты не видишь, земля вспухла? Мы боимся, что опухоль прорвется и земле будет больно». «Почему же вы не приведете доктора?» – спросил Габат. «У нас его нет. Заплатите мне за лечение, и я вскрою нарыв», – сказал Габат. Ему дали 100 ашрафи. Он взял лопату и раскидал кучу по полю. Все очень обрадовались, стали просить его, чтобы он остался, но он не захотел и пошел дальше. Спустя 7 дней и 7 ночей
Он пришел в другой город и увидел, что губернатор, муллы и все жители собрались возле треснувшей башни в городской стене, плачут и рыдают. Габат подошел поближе и спросил, что случилось. «Разве ты не видишь, что прорвался живот у городской стены? Мы боимся, что дыра увеличится, и все жители города погибнут». «Я зашью живот в вашей стене», — заявил Габат. «Если ты это сделаешь, мы охотно дадим тебе 100 ашрафи». Габат взял 100 ашрафи, замесил глину и замазал в стене все щели. Жители города обрадовались, но как ни просили его, они остаться, Габат ушел. «Сколько я не прошел городов, всюду люди глупее, чем моя родня», — подумал Габат. «Пойду еще в один город. Если жители его умнее и рассудительнее моих родственников, останусь в этом городе, а если же нет, вернусь к себе домой». Отправился он в последний город, но прежде чем войти в него, остановился у ручья отдохнуть, помыться и причесаться. Взглянув на свое отражение в воде, он увидел, что от долгих скитаний под солнцем лицо его совсем почернело. В это время к ручью пришла за водой служанка из богатого дома. «Откуда ты пришел?» – спросила она Габада. Габад был очень утомлен и ответил: «Из ада». «Что ты там делал?» «Был привратником». «Не видел ли ты там моего хозяина?» «Да, видел». «Как он живет?» «Плохо». «Почему?» «Он остался должен кому-то 100 туманов. Туман – иранская денежная единица. И теперь каждый день его бьют за это по голове раскаленной дубиной». «Ради Бога!» – взмолилась служанка. «Постой здесь немного, я позову хозяйку. Она придет сюда и поговорит с тобой». Служанка побежала домой и сказала хозяйке: «Вставай, иди скорей. На этот свет пришел привратник ада. Он рассказывает интересные вещи. Пойди и приведи его сюда. Послушаем, что он говорит», — приказала хозяйка. Служанка пошла к Габаду. «Идем к нам, у хозяйки есть к тебе дело». Габад пошел и увидел, что хозяйка молодая и красива, с тонкой талией, высокая, в дорогой чадре, в длинном атласном платье, с цветами в волосах. Поприветствовав Габада, она спросила его: «Скажи правду, ты действительно видел моего первого мужа?» «Да, и ему приходится очень плохо, потому что из-за 100 туманов, которые он кому-то остался должен, его каждый день бьют раскаленной дубиной по голове». «Ради Бога», — попросила хозяйка, — «я дам тебе для него 100 туманов. Пожалуйста, передай ему, чтобы он отдал кому нужно». «Я хожу пешком», — ответил Габад, «а так как у меня болят ноги, я не смогу скоро добраться до него. Если я опоздаю, не обижайся на меня». «Раз ты не можешь идти быстро, я дам тебе лошадь», — сказала хозяйка. «Ступай», — приказала она служанке, — «возьми лошадь и приведи сюда». Служанка пошла и привела лошадь. «Садись теперь и поезжай», — сказала хозяйка Габаду. «А что я отвечу твоему мужу, если он спросит, почему ты не поцеловал за меня мою жену? Ты говоришь правду, иди, поцелуй меня покрепче и поезжай». Габад так и сделал, потом сел на лошадь и отправился в путь. После отъезда Габада домой вернулся второй муж женщины. Увидев, что жена чем-то опечалена, он спросил: «Что случилось?» «Тебе-то что?» — ответила жена. «Тебе все досталось готовенькое от моего первого мужа, да простит его Бог, все его деньги и имущество. Теперь ты даже не спросишь, что тот несчастный делает в аду. Ты о нем даже не вспомнишь». Сегодня приходил привратник ада. Он рассказал, что мой муж при всем его богатстве, какое имел на этом свете и какое оставил тебе, задолжал кому-то на том свете, и каждый день его бьют за это дубиной по голове. Я дала привратнику 100 туманов и лошадь и попросила, чтобы он ехал как можно быстрее и передал несчастному деньги. Муж понял, что какой-то человек сумел обмануть его жену,
«Эх ты, глупая», — сказал он, — «ведь тебя обманули. Где же ты видела, чтобы кто-нибудь вернулся с того света?» «Да я знаю, почему ты так говоришь», — сказала жена, — «ведь ты забрал все его имущество, а самого его даже и не вспоминаешь». Когда муж понял, что жена не хочет его слушать, он оседлал хорошую лошадь, вся сбруя которой была разукрашена золотом, и пустился вдогонку за привратником ада. А Габат в это время приехал на какую-то мельницу. Обернувшись и увидев, что за ним гонятся, он быстро вошел и спросил мельника: «Ты молол на этих днях муку для шаха?» «Да», — ответил мельник, — «в твою муку попал камешек, и шах сломал себе зуб. Вон, видишь, скачет всадник. Это шах послал его за тобой. Тебя должны схватить и повесить». Мельник очень испугался. Он бросился к Габаду и стал упрашивать: «Спаси, спаси меня от всадника». «Давай скорей поменяемся одеждой», — сказал Габад. «Ты надевай мое платье, а я надену твое. Спрячься где-нибудь, а я уж знаю, что ему ответить». Мельник сделал все, как велел Габад. Тут подъехал всадник и спросил у Габада, переодетого мельником: «Ты не видел здесь человека на лошади?» «Нет», — ответил Габад. «Зачем ты лжешь? Ведь у двери стоит привязанная лошадь». «Нет, не видел», — громко ответил Габад, а глазами показал, где спрятался мельник. Всадник бросился туда, а Габад выскочил на двор, сел верхом на быстрого коня с украшенной золотом сбруей и поскакал домой. Послушайте теперь о мельнике. После того, как приезжий крепко его отколотил, мельник взмолился: «Клянусь Аллахом, я тут ни при чем. Вы сами виноваты, что пекли для шаха лепешки из непросеянной муки». «Что ты говоришь?» – удивился приезжий. «Разве ты избил меня не за то, что в муке попался камушек?» «Нет», – ответил тот, – «я бил тебя за то, что ты принес из ада ложное известие. Ты взял у моей жены лошадь и 100 туманов». «Я принес весть из ада», – переспросил мельник. «Ты на этом свете вёд меня в ад. Какие такие вести я мог принести с того света?» И тут выяснилось, что хитрый Габад обменялся одеждой с мельником. «Приезжай». Приезжий выбежал на двор и увидел, что Габат ускакал на его лошади, а вместо нее привязал свою. Что ему было делать? Он сел на оставленную лошадь и вернулся домой. «Где ты был?» – спросила его жена. «Я подумал, что если привратник пересядет на лучшего коня, он скорее доскачет до ада. Вот я и обменялся с ним лошадьми». «Молодец! Теперь я вижу, что ты по-настоящему любишь меня и разделяешь мою печаль о первом муже. Дай я поцелую тебе руку. Если, упаси Бог, ты тоже когда-нибудь умрешь, и твое место займет кто-нибудь другой, я и тебя не забуду. Когда опять придет привратник ада, я пошлю тебе деньги и лошадь, чтобы он скорее до тебя добрался, и в память о тебе поцелую его». А Габат вернулся домой с туго набитым кошельком, с хорошей лошадью в золотой сбруе, и сказал своим родным и жене: «Я всех вас люблю и останусь жить с вами».